В 2006 году я пошла учиться на инструктора групповых программ для того, чтобы выступать перед людьми и вести тренировки. Для меня это было очень страшно, очень сложно. Я сдавала экзамен 4 раза. В итоге с 2006 года я веду тренировки. Но каждый раз выходить перед аудиторией мне требуется какое-то время для сонастройки, для того, чтобы я готова была делиться. Сначала я должна в контакт с собой войти, и тогда я уже готова обмениваться. Но даже при учете моего опыта не всегда это происходит. Вот сейчас, когда на последней сессии мы с учителем об этом поговорили, он говорит: "Ну все просто, просто свое эго отодвинь и вспомни вообще, что ты хотела рассказать, как сейчас, саму суть. Ты же уже этот опыт прожила, значит, он истинный, значит, он есть, и им можно делиться. Все, ни о чем думать не нужно, просто говори". И у меня это как будто бы встроилось, и у меня появилось желание с большим количеством людей общаться онлайн и офлайн.